Popstar 86 в черном цвете с внешним вот дефектом проверяется на доставку. Вот человек забирает себе, показываю, что других там никаких дефектов нет, все цело, не разбито. Вот здесь вот только какая-то коцка, а так все окей. Включаем колонку, подключаемся к Bluetooth. Уже микрофон снимаю, показываю, что рабочий. 1111. Эхо можно убрать, зажимаем кнопку эхо и несколько раз на минус. Раз, раз, раз. 111. Вот микрофон полностью рабочий.